Костер детства. Часть вторая. Как-то вечером Алька важно так сообщил: «Братва, завтра одевайтесь потеплее. Будем на звезды смотреть». Вечером он притащил несколько кукулей, в каждой из которых может по 2-3 человека вместиться. Тогда мы наблюдали комету. Алька рассказал несколько интересных легенд, пытался показать созвездие, да еще и экзамены нам устроил. В нашем доме водились книги. Кто-то из мальчишек как-то обратился: «Ветка, а принеси-ка какую-нибудь книжку поинтересней, и мы ее у костра почитаем». Первой была «Затерянный мир» Конан Дойля. Читали по очереди те, у кого дикция была более-менее. Зачитывались далеко за полночь. Взрослые просили без них чтение не начинать, и мы добросовестно ждали их прихода с работы. А потом обсуждение прочитанного. Ох, и бурным же оно было! Беспощадный детский максимализм, попытки Асика, Николаши, капитана Ивана никак не смогли смягчить спор, не сменили наш гнев на милость. Таким образом прочитали «Наследника из Калькутты», «Один в поле воин» и другие. Не один раз к костру приходил папа. Обычно он приносил стул и, сев, закинув нога на ногу, слушал нас, курил. Ветка с Олежком сразу же подсаживались к отцу. Ведая о том, что он хорошо читает на память много стихов, прозу, ребятишки просили всегда что-нибудь почитать. Папа никогда не отказывался. Закрыв глаза, обхватив колени руками, низким голосом спокойно начинал чтение. Именно у костра мы впервые услыхали Шекспира, Фета, Есенина, Маяковского, но не того Маяковского, которого мы изучаем в школе. Это был совсем другой поэт, лирик. А потом потом смеялись над рассказами Зощенко. Когда тому сопутствовало настроение, папа читал «Кобзаря» Тараса Шевченко. Сколько было боли, скорби, отчаяния в согнутых плечах, вдруг резко обострявшиеся морщины и треск в голосе. «Як умру, так споховайте на Украине милой». Ветка, слегка прислонившись к отцу, всегда плакала при этом. Ребята сидели тихие, задумчивые, сосредоточенные. А когда папа уходил, мальчишки с восхищением заключали: «Да, вашему отцу в артиста бы робя. Или диктором на радио. А чё, у него бы получилось запросто». К нашему двору тянулись дети и взрослые со всего переулка. Порой у костра собиралось довольно много народу, человек 25-30. Один из таких летних вечеров кто-то из старших, кажется, Асик, предложил: «А вы, ребята, у тех, кто не из нашего двора приходить будет, выкуп требуйте». «Выкуп? Какой выкуп? Как это?» «Да пусть они что поинтереснее вам поведают, споют, расскажут, историю поведают или книгу. Если хотите, мы покажем вам, какой бы мы выкуп могли предложить. Хотите? Асик, спой». «А что же спеть-то?» «Про гимнастерку давай, про гимнастерку. И про Марусю», — закричали все дружно. «Споем, братишки?» — обратился Асик к Николаше и капитану Ивану. Те в знак согласия кивнули.
А вы, ребята, нам тоже подпевайте. Только не кричите, как вы орете. Душа должна петь, а не голос. Поняли? Поняли, поняли. Конечно, поняли. Тогда начнем. Солнце скрылось за горою, затуманились речные перекаты, а дорогою степною шли с войны домой советские солдаты. Как же пение меняет человека! Разглаживаются морщины на лицах капитана Николаши Асика. Нет некрасивых лиц, все преображаются. И все мы как одно единое целое. До чего же слаженно звучит наше многоголосие. Песня стихает. «А теперь Марусю давай!» – потребовали у костра. «Маруся! Раз, два, три, калина! Чернявая девчина!» – начали парни с припева. Мы подхватили вслед дружно, прихлопывая в ладоши. Столько задора слышалось в пении, что, не выдержав, в круп выскакивает Алька, за ним еще кто-то и лихо отплясывает. Старшие ушли по своим сердечным делам, а мы, все еще находясь под впечатлением от пения, лениво перебрасывались фразами. Из репродуктора послышалась знакомая мелодия. Внимательно прислушавшись, Вовка крикнул: «Тише! Подмосковные вечера! Братва, живо к запору!» — скомандовал Алька. «Будем песню смотреть». Через наш двор, через огороды побежали мы к забору, у которого кто стоял, кто промостился на жердочке, смотря на речку всю из лунного серебра и слушая дивную мелодию. Песня заканчивается. Какое-то мгновение сидели тихо, а потом Вовка вполголоса затянул. Не слышны в саду даже шорохи. Ему стали подпевать, и полилась над рекой наша песня, наше пение. Отзвучали все куплеты. Идти к костру уже не хотелось. Мы молча стали расходиться по домам, унося с собой не совсем понятное настроение, все еще не понимая того, что находимся на пороге юности. Так что же это такое костер детства? Жажда узнавания нового, неизвестного, попытка учиться понимать и уважать друг друга. Это уроки доброты, чистоты и нравственности. Наверное, поэтому, когда на душе бывает уж очень скверно, в памяти всплывает наш костер детства. Спасибо.